السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اگلے جمعے سے جماعت احمدیہ برطانیہ کا جلسہ سالانہ شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ. جلسے کی تیاری کے لیے چند ہفتوں سے رضاکار کارکنان حقیقت المہدی جا رہے ہیں اور گزشتہ ہفتہ عشرے سے تو بھرپور طور پر خدام الاحمدیہ Бисмиллахир-рахманир-рахим. اور باقی کارکنان کام کر رہے ہیں. Хазур говорит: по милости Всевышнего Аллаха, в следующую пятницу начинается Джалса Салана, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. Иншаллах, если Аллаху будет угодно. Для его подготовки и проведения уже несколько недель волонтеры ездят в Хатикатуль-Махди, место проведения джалсы. В течение последних 7-10 дней молодые волонтеры работают очень активно. Организация и проведение джалсы в лесу и строительство там жилого городка является необыкновенным делом. Но волонтеры, имеющие пакистанское происхождение, приезжающие из различных регионов Великобритании, совершают такое необычайное служение, которое мы не можем увидеть нигде в мире, ни в какой организации. По милости Всевышнего Аллаха, это страстное служение появилось в молодых волонтерах после того, как они принесли обет верности обетованному Мессии мир ему. И в солнечные дни, и в дождливые эти молодые волонтеры, не обращая внимания на эти вещи, постоянно работают ради подготовки и проведения джалсы Хазрата обетованного Мессии мир ему. Затем в дни джалсы еще тысячи молодых волонтеров с целью служения гостям и с целью проведения джалсы наилучшим образом осуществляют свое служение. И потом, после завершения джалсы, для того, чтобы собрать все вещи и сохранить их,
им придется еще работать еще продолжительное время. Среди этих работников будут, иншаллах, и мужчины, будут среди них и женщины, а также юноши, дети и пожилые люди. Такую страсть необычайного служения гостям Хазрата Обетованного Мессии мир ему невозможно увидеть нигде в мире, кроме как в общине, созданной Хазратом Обетованным Мессией мир ему. В этих странах, где зарабатывание мирских вещей обычно за некоторым исключением находится на первом месте, молодые мусульмане Ахмади с искренностью и смирением осуществляют свое добровольное служение. Поэтому наша обязанность заключается в том, чтобы мы регулярно молились за этих волонтеров, чтобы там, где Всевышний Аллах даровал им возможность служить общине, Он всегда охранял их от всяческих бед, волнений и мучений. А теперь, согласно традиции, и поскольку это необходимо, я расскажу некоторые вещи относительно гостеприимства волонтеров. Нет сомнения в том, что все волонтеры, как я уже сказал, все свои усилия и внимание прилагают ради служения гостям Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Но некоторым новообращенным волонтерам и детям, которые впервые осуществляют свое служение, а также опытным волонтерам, необходимо напомнить о том, что мы должны помнить и рассказывать об исламском учении, о гостеприимстве и прекрасном примере святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в проявлении гостеприимства, а также о поступках, связанных с гостеприимством и назиданиях относительно него. Искренне и самозабвенно любящего его, Хазрата Обетованного Мессии мир ему, чтобы мы смогли установить наилучшие уровни гостеприимства. Всевышний Аллах, сообщая нам о важности гостеприимства в Священном Коране, рассказывает о гостях Хазрата Ибрахима мир ему. Когда они пришли к нему, то после приветствия и произнесения слов «добро пожаловать», он сразу приготовил для них пищу. Также в Коране рассказывается о том, какую заботу проявлял о своих гостях Хазрат Лот мир ему. И чтобы представители его народа не доставляли никаких беспокойств его гостям, он заботился об их охране. Мы должны заботиться о том, чтобы у гостей не было никаких неудобств. Потому что неудобство гостей становится причиной позора для хозяина. Из этого случая мы можем извлечь этот урок. Поэтому мы должны помнить о том, что затруднение для гостей не является такой вещью, которую можно оставить без внимания. Более того, если какое-то затруднение будет причинено гостю, то это станет причиной позора и стыда для хозяина. Поэтому ислам настоятельно назидает относительно проявления гостеприимства. Необыкновенные достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которые заметила Хазрат Хадиджа, и о которых Хазрат Хадиджа, да будет доволен ее Аллах, поняла после того, как он получил первое откровение, и она сказала, что Всевышний Бог не позволит пропасть тщетно человеку, имеющему такие достоинства. Рассказав об одном из этих достоинств, она сказала,
Всевышний Бог не позволит вам пропасть тщетно, потому что в вас качество проявления гостеприимства достигло вершины. И потом в его жизни были не 2, не 5, не 10, а сотни и даже больше случаев проявления высочайших образцов гостеприимства и уважения к гостям. Затем он учил этим качествам своих сподвижников и свою умму. Сподвижники тоже проявляли такого же рода высочайшего уровня гостеприимства. И чтение о том, как они, жертвуя собой, оказывали гостеприимство своим гостям, вызывает удивление. А также то, как затем Всевышний Аллах благословил их гостеприимство и как Он похвалил его. Когда пребывало большое количество гостей, обычаем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было распределять их среди своих сподвижников, и какую-то часть гостей он оставлял у себя. И затем он лично оказывал им гостеприимство. Об одном из таких случаев рассказывает один из его сподвижников по имени Абдулла бин Тухва, который рассказывает: «Я был одним из тех гостей, которые остались у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он привел нас к себе домой и спросил у Хазрата Аиши, да будет доволен ею Аллах, есть что-нибудь поесть в доме? Она ответила: есть немного жидкой каши, которую я оставила для вас». Хазур поясняет: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этот день держал пост, и это была пища для его ифтара. Говоря коротко, он сказал ей принести эту пищу, и она принесла ее. И он попробовал ее, сделав 1 или 2 глотка из нее, и затем он сказал гостям: говорите «Бисмилляхи рахмани рахим» и ешьте. И они рассказали, что все насытились ею, даже не видя ее. Затем он спросил: есть в доме что-нибудь попить? И Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, принесла сосуд с питьем. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, немного отпил из него и сказал: произносите «Бисмилляхи рахмани рахим» и пейте. Они рассказали, и мы утолили свою жажду, даже не видя питья. Вот таким было гостеприимство святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он сначала сам пробовал пищу и затем предлагал ее гостям. Мы должны даже говорить, что он не сколько пробовал ее, сколько прикладывал к ней свои губы для благословения и для того, чтобы ее хватило всем. И ее хватило всем. И есть десятки таких примеров проявления благословения с помощью его мольбы, из которых становится ясно, как люди насыщались небольшим количеством пищи благодаря его благословению. Далее, иногда гости создают такие затруднительные ситуации, что у хозяина лопается терпение. Но в этой ситуации пример святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже был великим и удивительным. Однажды у него остался ночевать один гость. И затем из-за болезни желудка или из-за враждебности он испачкал его постель. И рано утром он ушел. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вместо того, чтобы говорить ему что-то, сам стал стирать его постель. Короче говоря, в прекрасном примере святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нам показывается, до какой степени можно проявлять гостеприимство. Такие же примеры проявления жертвенности ради гостей нам явлены сподвижниками святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Помните тот случай, который сам по себе является примером. И когда бы мы не читали его, мы испытываем наслаждение.
Это случай о том, когда семья одного из подвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ради гостей святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, уложила спать своих детей голодными, и они сами оставались голодными, но не позволили понять это своим гостям. Один из подвижников ансаров рассказал: когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поручил мне одного гостя, я пришел с ним домой и спросил у своей жены: есть в доме что-нибудь поесть? Она ответила: я оставила немного пищи для детей. И, посоветовавшись, они приняли решение уложить детей спать, не покормив, и принесли эту пищу гостям, и под каким-то предлогом погасить светильник. Пища была принесена гостям, и хозяйка дома таким образом накинула на себя свою чадру, что специально погасила светильник. И также они приняли решение, что они сделают вид, что тоже едят вместе с гостем, потому что если они не сделают этого, то существует опасность, что гость тоже откажется есть и не сможет спокойно насытиться. Короче говоря, благодаря этому замыслу они накормили гостя, и гость насытился. На следующий день, когда этот сподвижник Ансар пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он с улыбкой сказал ему: Всевышнему Аллаху настолько понравился ваш замысел, благодаря которому вы накормили своего гостя, что он улыбнулся. Это гостеприимство настолько понравилось Всевышнему Аллаху, что он даже сообщил об этом святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Таким образом, эти сподвижники отдавали предпочтение своим гостям перед собой и своими детьми. Такие люди, получив благословение Всевышнего Аллаха, становятся наследниками благ обоих миров. Такое страстное служение гостям создалось в сподвижниках благодаря прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его учению. В одном повествовании говорится, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тот, кто верит в Аллаха и в последний день, пусть говорит благое или молчит. И тот, кто верит во Всевышнего Аллаха и в последний день, пусть уважает своего соседа, и тот, кто верует во Всевышнего Аллаха и в последний день, пусть оказывает уважение своему гостю». Таким должен быть уровень веры верующего человека. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поручал гостей кому-то из подвижников, то он спрашивал у гостей о том, какое гостеприимство им было оказано. В одном повествовании говорится, что однажды прибыла делегация гостей из племени Абдуль-Кайс, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назидал сподвижников ансаров оказать им гостеприимство. Поэтому сподвижники разобрали гостей, и когда утром гости пришли к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он их спросил: «Как восприняли ваши хозяева?» Они ответили: «О посланник Аллаха, они являются очень хорошими людьми, они приготовили для нас мягкую постель, они позаботились о наших удобствах и кормили нас прекрасной пищей. И затем они рассказали нам об учении священного Корана и Сунне».
То есть они проводили собрания, на которых они поминали Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Вот такими являются обязанности хозяев. Те люди, к которым приезжают гости, вместо того, чтобы попусту тратить свое время, должны большую часть своего времени проводить в поминании Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорили добрые слова и учили добру. На наши ежегодные собрания приезжает достаточно большое количество гостей, не только мусульман Ахмадии, но и много других людей. Они живут в разных местах, и в каждом месте есть команда волонтеров, служителей гостям. Эти волонтеры должны помнить, что они должны показывать такие примеры, чтобы наши гости почувствовали, что они принимают участие в религиозном мероприятии, а не в каком-то мирском фестивале. И они должны настолько повысить уровень своей нравственности, что днем и ночью, вместо того, чтобы проводить время в пустых разговорах, они должны говорить о вере. И это окажет влияние на гостей, и им станет ясно, что эти люди в эти дни, совсем отдалившись от мирского, собрались только ради Всевышнего Аллаха, и с таким чувством они служат гостям. И помня об этом, они учат своих гостей вере. Поэтому со стороны волонтеров это бывает проповедованием и воспитанием детей и молодых людей. По милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийской мусульманской общине предстоит пройти еще долгий путь. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поняли это и оказывали гостеприимство своим гостям, примеры которого я только что привел, предоставляя им наилучшую пищу. Они также старались выполнять свои обязанности, удовлетворяя их духовные потребности, делясь с ними знаниями о вере, чтобы, вернувшись к себе домой, они воспитывали своих людей наилучшим образом. И также наилучшим образом они передали весть ислама людям своего района. В системе нашей общины тоже есть отделение по воспитанию и проповедованию. А в дни джалсы также проводятся их собрания. И в этих собраниях участвуют разные люди, представляющие различные народы. Поэтому одной из обязанностей волонтеров является удовлетворение потребностей в духовной пище и своих людей, и других. Поэтому каждый волонтер должен помнить о том, что его поступки и действия, и его слова являются частью гостеприимства. То есть они должны не только служить им, но и рассказывать им о вере. В эти дни они должны уделить этому особое внимание. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые случаи, свидетельствующие о том, каким примером проявления гостеприимства научил нас искренне и самозабвенно любящий святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат обетованный Мессия мир ему, и как он нас воспитывал. Следующие случаи относятся к проявлению уважения и почтению к гостю.
Однажды один гость приехал в Кадьян, он уже принес обет верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему и был его учеником. Поэтому, будучи его учеником, он в знак уважения слегка массировал его ноги. В это время в дверь или в окно комнаты, в которой они находились, постучал один индус. Этот сподвижник Обетованного Мессии мир ему встал и собирался открыть дверь, но Хазрат Обетованный Мессия мир ему опередил его и сам открыл ему дверь. И он сказал своему ученику: «Вы являетесь нашим гостем, и согласно учению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мы должны уважать гостя». Теперь посмотрите, здесь были две разные вещи. Во-первых, вследствие того, что он был учеником Хазрата Обетованного Мессии мир ему, он разрешил ему, согласно его желанию, помассировать ему ноги. А во-вторых, поскольку он был гостем, то с целью выполнения своих обязанностей в отношении гостя, Хазрат Обетованный Мессия мир ему, помня наставление своего господина, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказал уважение своему гостю, и, уважая также того, кто пришел, он сам открыл ему дверь. О следующем событии Хазрат Мирза Башир Ахмад повествует следующее. Очень благородный и искренний мусульманин, господин Сетхи Гулам Наби, у которого был бизнес в Равалпинди, рассказал, что однажды он приехал в Кадьян, чтобы встретиться с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Была зима и шел дождь. Он рассказал: «Я прибыл в Кадьян вечером, и после ужина я лег спать, и уже прошла большая часть ночи, как вдруг кто-то постучал в мою комнату. Когда я открыл дверь, то я увидел, что за ней стоит Хазрат Обетованный Мессия мир ему. А в одной его руке был стакан теплого молока, а во второй руке светильник. Увидев Хазуру, я испытал волнение, но Хазур очень мягко и с любовью сказал: «Мне только что принесли молоко, и я подумал, что, вероятно, вы привыкли пить молоко, поэтому попейте это молоко». Господин Сетхи часто рассказывал этот случай и говорил: «В этот момент из моих глаз потекли слезы. Субханаллах, пречист Аллах, какой нравственностью обладал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, о какое удовольствие получает избранный Богом Мессия от служения своим слугам». Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил, чтобы для особых гостей готовили пищу согласно их вкусу. И хотя в дни Джалсы Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил, что надо готовить одинаковую пищу для всех гостей, чтобы не было никаких затруднений в ее приготовлении, но по милости Всевышнего Аллаха, в настоящее время его община обрела опыт приготовления разной пищи для гостей. Для этого есть волонтеры и необходимые средства. И община может организовать и провести большие мероприятия. Поэтому на Джалсе Салана готовится и общая пища, и готовится отдельная пища для немусульман Ахмадии и для особенных гостей и больных. И в этом нет никаких проблем и не должно быть. Некоторые люди безо всякой причины поднимают вопрос, почему для кого-то готовится отдельная пища. Эти люди должны проявлять терпение. Да, для особенных гостей, которые называются гостями Табшира, вы должны поставить на стол ту пищу, которая готовится для всех гостей. Некоторые из этих людей с удовольствием едят эту пищу. Одним словом, раньше невозможно было готовить отдельную пищу, ее не готовили. А теперь можно, и проявляя уважение к гостям, мы должны готовить для них особенную пищу. Когда проводилась Джалса Салана в Рабве, то там готовилась диетическая пища для больных и готовилась отдельная пища для иностранных гостей. Поэтому, если здесь мы можем это сделать, то в этом нет ничего плохого. Но в целом мусульмане Ахмади должны есть ту пищу, которая для них приготовлена. Это же относится и к должностным лицам общины и волонтерам. За исключением того, что кто-то болеет или находится вместе с какими-то особенными гостями.
Но в целом каждый должен показать свой пример и есть то, что приготовлено для всех. Хазрату обетованному Мессии мир ему нравилось в случае необходимости для каких-то особенных гостей готовить специальную пищу. Однажды во времена обетованного Мессии мир ему гостям было предоставлено недостаточное количество пищи. Это произошло из-за ошибки организаторов джалсы, которые не проявили достаточной заботы о гостях. Всевышний Аллах сообщил Хазрату обетованному Мессии мир ему, что о некоторых гостях не была проявлена достаточная забота. Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказал об этом. Ночью Всевышний Аллах сообщил мне, что вчера ночью в столовой была проявлена показуха. Некоторым людям была предоставлена пища, а некоторым нет. Им служили неправильным образом. По этой причине Хазрат обетованный Мессия мир ему приказал на 6 месяцев отстранить от работы тех людей, которые работали в столовой. Несмотря на его мягкую натуру, он не терпел показухи в проявлении гостеприимства, и он наказал за это работников столовой. Затем он приказал в своем присутствии приготовить пищу для тех гостей, которым ее не хватило. Поэтому отделение по гостеприимству должно проявлять большую осмотрительность, чтобы ни у кого и нигде не было никаких затруднений. Отделение по гостеприимству является одним из самых важных отделений всей системы Джалси Салана. Правильное и своевременное осуществление дел этим отделением помогает другим отделениям правильным образом совершать свои дела. Гостеприимство включает в себя не только питание гостей и заботу об организации столовой, оно включает в себя организацию столовой, организацию питания гостей, сохранение продуктов и их распределение. Если появляются ошибки в распределении продуктов, то это разрушает всю систему приготовления пищи. И по этой причине иногда невозможно проведение мероприятий джалсы вовремя. Гостеприимство включает в себя также обеспечение местом проживания и предоставление постели гостям, живущих в местах, организованных общиной. В гостеприимство также входит соблюдение чистоты, то есть поддержание чистоты в целом, и также в ванных комнатах и в туалете. Затем гостеприимство включает в себя также создание условий для легкой парковки. Если проявляются сложности в парковке и в этом возникает беспорядок, то в этом случае, во-первых, гостям придется столкнуться с проблемой, а во-вторых, нарушается весь порядок проведения джалсы. Гостеприимство включает в себя также устранение проблем, которые возникают на дорогах из-за дождей. Отделение по гостеприимству должно обеспечить работу электрокар для доставки к месту проведения джалсы больных, людей и инвалидов. Отделение по гостеприимству должно также обеспечить доставку людей из большой парковки до места проведения джалсы, находящегося на расстоянии 15-20 минут езды от парковки. Одним словом, есть много видов деятельности, за которых несет ответственность отделение по гостеприимству. Если это отделение правильно осуществляет свою деятельность, то в проведении остальных мероприятий нет никаких затруднений. Они проходят естественным образом. Гостеприимство включает в себя также оказание медицинской помощи гостям. Поэтому я считаю, что 80% всех обязанностей в отношении гостей джалсы и даже больше этого имеет отношение к отделению по гостеприимству. Поэтому каждый волонтер должен помнить о том, что оказание гостеприимства является обязанностью не только тех волонтеров, которые носят бейджики отделения по гостеприимству, но и более того, почти каждое отделение является отделением, осуществляющим обязанности гостеприимства. И обязанностью каждого волонтера является предоставление удобства гостям, оказание им уважения и избавление их от всяческих затруднений. Пусть Всевышний Аллах дарует возможность всем волонтерам выполнять эту обязанность наилучшим образом, и по милости Всевышнего Аллаха эта джалса обрела всяческие виды благословения. मैं समझता हूँ बल्कि इससे भी ज़्यादा जलसे का काम तो राह रास्त
मेहमान नवाजी में आ जाते हैं। बस हर कारकुन को याद रखना चाहिए कि सिर्फ शोबा मेहमान नवाजी का काम उन्हीं का नहीं जिनके मेहमान नवाजी के बैज लगे हुए हैं, बल्कि तकरीबन हर शोबा ही मेहमान नवाजी का शोबा है। और मेहमान के लिए सहूलत मुहैया करना और उसकी इज़्ज़त और एहतराम करना और उसे हर तकलीफ़ से बचाना हर कारकुन का फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला तमाम कारकुनान को आसन रंग में ये ज़िम्मेदारी अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और जलसा भी अल्लाह ताला के फज़ल से हर लिहाज से बरकत हो। आज 14 अगस्त भी है जो पाकिस्तान का यौम आज़ादी है। इस लिहाज से भी दुआ की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। अल्लाह ताला पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी नसीब करे और खुद गर्ज लीडरों और मुफाद परस्त मजहबी रहनुमाओं के अमलों से Сегодня, 14 августа, это День независимости Пакистана. В связи с этим я обращаю ваше внимание к мольбам. Пусть Всевышний Аллах дарует истинную свободу Пакистану и убережет страну от корыстолюбивых политических лидеров и корыстолюбивых религиозных лидеров. Пусть Всевышний Аллах дарует разум всем людям этой страны, чтобы они избрали таких лидеров, которые были бы верующими и выполняющими свои обязанности в отношении доверенного им. И пусть Он дарует возможность всем понять ту истину, что жизнь и безопасность этой страны заключается в соблюдении прав друг друга и в проявлении справедливости. А жизнь этой страны находится в избавлении от несправедливости. Также жизнь этой страны находится в поклонении Всевышнему Богу. На словах они произносят имя Всевышнего Бога и говорят о том, что они угнетают людей якобы ради Бога. Они повсюду угнетают людей, прикрываясь именем Владыки всех миров, Владыки всех миров, Всемилостивого и Милосердного. Они угнетают людей якобы во имя Всевышнего Аллаха и во имя Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является милостью для всех миров. Они угнетают мусульман Ахмадии, которые сыграли важную роль в создании этой страны и многим пожертвовали ради этого. Но мусульмане Ахмади, имеющие пакистанское гражданство, где бы они ни находились, должны проявлять преданность своей стране, и они должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах уберег эту страну и избавил ее от угнетателей и корыстолюбивых лидеров. Жизни и безопасности этой страны в большей степени угрожают внутренние враги, чем внешние. Никакая внешняя сила не может причинить ущерба этой стране, если ее лидеры будут управлять ею, имея в своих сердцах страх перед Всевышним Аллахом. Одним словом, пакистанские мусульмане Ахмади все больше и больше должны молиться за свою страну, чтобы они обрели истинную свободу, и эта страна осталась независимой. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназа Гайб в отсутствии тел покойных по двум покойным. Имя первого из них – уважаемый господин Камаль Афтаб, сын уважаемого господина Рафика Афтаба из Харсфилда, Великобритания, который 7 августа 2015 года в возрасте 33 скончался в больнице Лидс по причине болезни лейкемии. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ему была дана возможность служить в общине в различных областях. Во время своей смерти он являлся главой молодежной организации района Йоркшир и секретарем по воспитанию общины города Южный Харсфилд. И в последние дни своей болезни, находясь в больнице с целью проведения исследований лейкемии, он собирал сумму 50 тысяч фунтов. До самого последнего вздоха он с полной искренностью был занят в различных проектах служения человечеству и проповедованием. Он обладал искренностью и преданностью к Ахмадийскому халифату. Несмотря на свою болезнь и слабость, во время прохождения ежегодного собрания молодежи общины Великобритании, он попросил установить в своей больничной палате телевизор и прослушал мое выступление в прямом эфире.
Общенациональная газета «Гардиан» назвала его волонтером 2014 года. За несколько дней до своей смерти он приехал, чтобы встретиться со мной. Несмотря на свою тяжелую болезнь, он прожил последние дни своей жизни мужественно и радостно, и не подал виду, что испытывает страдания. Он всегда был предан Ахмадийскому халифату. Его брат, господин Фарук, пишет, что он был правнуком Хазрата Сетха Аллахдета, да будет доволен им Аллах, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Во время антиахмадийских беспорядков 1953 и 1974 года враги совершили неуспешное нападение на дом его деда, уважаемого господина Джамалуддина. Его дед, господин Джамалуддин, находился также в заключении на пути Аллаха. Покойный господин Камаль Афтаб был очень радушным человеком, обладающим хорошей нравственностью и большим мужеством, и он всегда помогал другим людям, его хвалили и мусульмане Ахмади, и не мусульмане Ахмади. Ни от кого ничего нельзя было услышать в его адрес, кроме слов похвалы. Он был любим и пожилыми людьми, и молодыми. Он дружил со всеми людьми. Он служил своим родителям и заботился о своих братьях и сестрах. Он регулярно совершал все молитвы и всегда был в первых рядах служения человечеству. Он возглавлял программу «Подарить зрение» фонда «Человечность превыше всего». Он был ответственным за осуществление плана по строительству глазной клиники в Восточной Африке. Он был очень активным, призывающим к Аллаху и не упускал ни одной возможности проповедовать. Во время нахождения на лечении в больнице он познакомил с общиной врачей и другой медперсонал больницы. Он сам лично сказал мне, что он попросил установить там телевизор, чтобы показывать людям программы МТА, и благодаря этим программам открываются новые возможности по проповедованию. Он был активным членом организации «Могущество пера». Он дал сотни интервью на телевидении, на радио и различным газетам, и посредством них он передал благую весть ислама тысячам людям. Один из его братьев, господин Юсуф, говорит, что он всегда старался приблизить к общению молодых людей и детей, которые имели с ней слабые отношения, и он создавал в них сердцах любовь к Ахмадийскому халифату. Иногда он приезжал в Лондон вместе с молодыми людьми, и они вместе совершали молитву фазл, чтобы укрепить их связи с халифом времени. Он не только обращал внимание членов комитетов общины к молитвам, но и практически действовал ради этого. Иногда он даже приводил некоторых молодых мусульман Ахмади из их домов на утреннюю молитву. Господин доктор Хафиз рассказывал о его болезни. Когда господин Камаль Афтаб узнал о своей болезни, он совсем не испытывал никакого беспокойства в связи со своей болезнью. После того, как ему был поставлен диагноз, он больше всего беспокоился о том, чтобы интервью о землетрясении в Непале вышли в эфир, чтобы мир узнал о служении общины человечеству. Господин доктор Хафиз сказал, что с точки зрения медицины он испытывал страдания, но несмотря на это, он всегда улыбался, и он сказал мне, что во время лечения в больнице он не упустил ни одной возможности для проповедования, поскольку Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что если бы он знал английский язык, то он много бы проповедовал. Глава наших средств массовой информации господин Абид Вахид говорит, что господин Камаль Афтаб, кроме своего служения и общения, установил много новых связей для нашего офиса средств массовой информации. Несмотря на свою болезнь, он по телефону и по электронной почте приглашал корреспондентов различных СМИ принять участие в Джалсе Салана. После создания Центрального комитета всех средств массовой информации общины, он спрашивал по телефону члена этого комитета, господина Адама Вакара, о его стараниях в этом деле. А если тот работал недостаточно активно, он очень эмоционально говорил ему, что мы должны понимать важность своей работы. Господин Абид Вахиб рассказал, во время работы в качестве волонтера на Джалсе, несмотря на то, что он не досыпал, когда бы он ни приходил в офис, он выглядел свежее всех других людей. И его позитивное мышление и позитивный характер оказывали положительное влияние на всех людей. Он легко устанавливал новые связи с людьми и безо всякого страха общался со всеми людьми. Его смерть стала средством донесения вести Ахмадията посредством средств массовой информации. BBC, ITV, Belfast Telegraph и другие СМИ сообщили о его смерти.
Известные люди в ведущих средствах массовой информации написали о нем много хороших слов и похвалили дела общины. Например, журналист ITV госпожа Хиталь Кларк рассказала: «Будучи юристом, я не должна испытывать недостатка в словах, но я могу сказать только то, что мне очень жаль, что такие хорошие люди, как Камаль Авзаб, так быстро покидают этот мир. Теперь мы должны продолжить его дело и сохранить память о нем». Глава телеканала ITV News Йоркшира, госпожа Маргарет, сказала о нем: «Он был очень хорошим и милосердным человеком. По нему было видно, что он прожил свою жизнь радостно. В знак уважения к нему мы сделаем на своем телевизионном канале программу о нем». Президент общины Хайрсфилд рассказал: «Он был очень повинующимся человеком и обладал настолько страстной любовью к Ахмадийскому халифату и к общине, что человеку, увидевшего его, хотелось стать похожим на него. Он регулярно совершал все молитвы, уделяя особенное внимание утренней молитве. Он обладал страстью служить человечеству. Если он немного опаздывал прислать мне свой отчет, и я напоминал ему об этом, то он сразу просил у меня извинения. Не мусульмане Ахмади тоже хвалили его за его благотворительную деятельность. Все пишут мне о нем, что он обладал страстью к проповедованию, он проповедовал при любой возможности». Господин Мухаммад Али из Хартли-Пулу рассказывает: «В прошлом году у нас появилась возможность поехать в Ирландию с целью проповедования. Он был главой молодежной организации общины района, а я был главой молодежной организации города. Но, несмотря на это, он назначил меня главой нашей делегации. Во время нашей поездки я никогда не ощущал, что господин Камаль Афтаб не проявлял ко мне уважения. Он уделял особое внимание совершению молитвы Тахаджуд, и он проповедовал с большой страстью. Наш миссионер из Ирландии Ибрагим Лонин советовался с ним о том, как мы должны проповедовать христианам. Во время нашей поездки вместе с нами был один молодой человек, внимание которого он обратил к чтению книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и затем он проверил его знания по ним. Другие молодые люди тоже хвалили его. Один бывший президент общины города Харстед рассказал: «Я знал его с детства, его характер отличался от характера других людей, он не дрался и не шалил. Он с детства уважал пожилых людей и обладал страстной любовью к служению общине. Не лишними будет сказать о нем, что он истинным образом выполнял свой обет. Он был успешным проповедником в качестве призывающего к Аллаху. Он проповедовал при любой возможности. Он часто раздавал литературу общины людям и приглашал их на мероприятия общины. Он имел очень большую сеть контактов. Один молодой человек пишет о нем: он был очень мягкосердечным человеком и всегда был готов к служению вере. Ему не нравилось, чтобы люди узнавали о том, что он делает. Он всегда находился в тени других людей и получал удовольствие от самой работы. Он никогда не работал с тем намерением, чтобы его похвалили. Он всегда назидал других людей устанавливать личные отношения со Всевышним Аллахом. Он обладал большой любовью к священному Корану и хадисам, он обладал страстью к чтению книг. Особенную страсть он имел к книгам Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Когда бы он не получал новую книгу на английском языке, он сразу сообщал другим, что сейчас у них появилась возможность читать ее в переводе, и предлагал им прочитать ее. Одним словом, он имел бесчисленные достоинства. Пусть Всевышний Аллах повысит его степени и дарует его пожилым родителям мужество и терпение, и дарует им утешение и спокойствие. Также пусть Всевышний Аллах дарует терпение и мужество всем его родственникам. Имя второго покойного — уважаемый господин Мухаммад Наим Аван, сын господина Муштака Авана из Германии. Он утонул в реке Рейн в Германии в возрасте 36 лет. Вместе с ним утонул также его 12-летний сын. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Господин Наиб
Аван в последнее время жил в Англии. 31 июля вместе со своей супругой и 3 детьми он уехал в Германию, чтобы повидаться со своими родителями. И там, во время пикника на берегу реки Рейн, он вместе со своими детьми купался в неглубоком месте. И вдруг, неожиданно рядом с ним промчались 2 катера и подняли большие волны. И 5 членов его семьи попали в поток этих волн, которые потянули их в глубокое место реки. Находящийся недалеко один немец спас 3 человек. Но когда господин Наим Аван увидел, что его сын тонет, чтобы спасти его, он устремился за ним. Но их обоих, и сына, и отца, накрыли большие волны, и они утонули. Его тело нашли ночью, а тело его сына нашли на следующий день. Покойный был правнуком господина Молвы Мухаммада Исхака из Косура, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и был племянником уважаемого Мубарака Али Авана, мученика Лахора. Он имел возможность служить общине в качестве главы молодежной организации общине в городе Юзинган. Он пожертвовал большим количеством своего времени при строительстве мечети Байтуль-Худа в Юзингане. В январе 2005 года он вместе со своей семьей приехал в Англию. Здесь он тоже был активным членом молодежной организации общины. Он регулярно приходил в мечеть для совершения молитв и регулярно жертвовал своим временем, служа общине в службе безопасности. Кроме этого, он принимал активное участие в добровольных работах в общине. В 2012 году ему посчастливилось совершить умру. Он был очень хорошим и радушным человеком. Кроме своей супруги, он оставил 2 своих дочерей, дорогую 10-летнюю Разию Аван и дорогую 14-летнюю Наташу Аван, своих родителей и 3 младших братьев и сестру. Господин Фарук Афтаб, который тоже занимает должность молодежной организации общины, рассказал о нем. «Я уже несколько лет знал господина Наима Авана, он был радушным человеком и помогающим другим людям. До некоторого времени у него было много проблем, но он никому не рассказывал о них и ни у кого не просил о помощи. В этом он был примером для других». Глава молодежной организации общины квартала мечети Фазл рассказывает. Он помогал другим людям, опережая в этом других. Он не любил зависеть от кого-то и никому не рассказывал о своих проблемах. Президент общины города Баат в округе Гамбурга рассказывает, 3 августа в понедельник в нашей общине должно было пройти собрание совместно с немцами. Я приехал в молитвенный дом общины, чтобы проверить, как шла подготовка к этому собранию. Там я увидел господина Наима Авана, который приехал в Германию, чтобы встретиться со своими родителями и родственниками, но работал в молитвенном доме общины. Увидев там его, я очень обрадовался. Я спросил его, как вы сюда приехали? Он ответил, я приехал в молитвенный дом вместе со своим братом, чтобы принять какое-то участие в этом служении, и чтобы мое служение стало частью собрания по проповедованию. Он принимал активное участие в служении в вере на каждой джалсе салана. Один из его друзей, господин Асим, пишет, около 1 месяца до джалсы, находясь в отпуске, он приезжал в Хадикатуль Махди и с утра и до вечера принимал участие в добровольной работе. Он выполнял свои обязанности с большим трудолюбием и оправдывая оказанное ему доверие. Он был сильным человеком и работал с большим трудолюбием. Он предлагал себя для любой тяжелой работы. Пусть Всевышний Аллах повысит его степени и дарует терпение и мужество всем его родственникам, которых он оставил. Пусть Аллах станет опекуном его дочерей. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر